Бля! Твою мать! Он отсутствует. Ты жива? Что ж ты делаешь, а? Скорую вызываем. Ты как себя чувствуешь? А? Дороги упал. Ебать! Все, так. Тихо, не все живые? Все. Все живые? Вызывают его. ДПС. Ой-ой-ой, Женя! Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, Женя! Скоро! Блин, да, я как раз прошел. Бегом ко мне повернулась, блин. Я говорю, мам, спи. Блядь, а? Ой, блин. Туда не съезжай. Скажешь ты. И уехал, блядь, а? У нас заснято. Ой, господи. Так, стоп. Живая? Нет. Нет. Сука! Пизда, блядь, с ушами нахуй. Давай, поехали, чуть-чуть проедем. Капец. Придурок. Ну чё вы не рыпайтесь? Скорую вызывай. Кому скорую? Ох, хуя себе. Есть. Так. Ух, как, блядь. Ебать, загорелся, блядь. Куда ж ты вылетел, блядь? Ёбаный ты идиот. Блядь.
Ребята, помощь нужна? Спрашивайте первый том с 27 апреля пойдет Ух ты! в точках прессы. Категория 12+. Ебать, копать. Реклама на Радио Крым. 27. Я никогда не видела рассказ. Почему мы должны? Блядский фазан, сука! Классы известных в России профессионалов. Летний лагерь «Золотая рыбка» на берегу Амурского залива. Телефон во Владивостоке 842 32 507 877 842 32 507 877. Автокомплекс «Автошик» на Вилково проводит акцию. Сообщил, что супруга выгнала вокалиста группы Black Sabbath из дома, обвинив его в романе с поклонницей. Хотя быстрее, нахуй, проезжай. Ой, господи. Жека? Блин. Газы хотел проскочить, а этот тормознул, блин. Видео.